For the greater good, let's code as best as we could, dudes. This is Comrade Atom and Roblox, the learning place. Ну что, товарищи, ради высшего блага, давайте программировать как можно лучше, ребята. С вами обучение Луа, это место в Роблоксе, и товарищ Атомный. We're back in this environment, мы снова в этой среде программирования. Let's go to the tutorials, переходим к lessons, уроки. Okay, chapter 1. Первая глава. We did not complete it. Мы не закончили. Really? Серьезно? Okay, that's the tutorials. Так, это у нас basic scripting. Базовые скрипты. Variables. Разные переменные. Print hello world. Ну что, привет мир. I did not complete that. Серьезно? Я не закончил это. That looks like shorthand подсказка. Okay. That copy here сюда. Let's type, давайте-ка напишем. Hello, приветик. No, English, английский. Hello, communist world. Привет, коммунистический мир. Run, запускаем. Ready. Okay, just hello world. Просто привет, мир. Now just world. А теперь просто миру привет. Okay, that's with the capital letter. За главной буквой. Next, следующее. So, back to lessons. Назад к урокам. Menu. So, this is not show last read just now. Последний раз. Line by line coding. Код за кодом. That's different text. Это разные интрикл. Oh, we completed that. Мы закончили это. So get to the... Yeah, chapter 2, data types. Да, типы данных мы тоже прошли. They do not show what we actually completed. That's disadvantage. Жалко, конечно, не показывают, что у нас пройдено. Variables. Let's go to quiz. What data type only includes the values of true and false? Какой тип данных у нас может содержать только истину и ложь? Boolean. Логический. Boolean. What will the output of this code be? Что будет за вывод от этого кода? Print type nil. Number, число, string nil. Ноль. Okay, that's correct. What is the value of the variable favorite food after this code is run? Какое будет значение переменная любимая еда, когда запустится такое? Favorite food, pizza, fries. Вот эти у нас будут. Fries. Correct, правильно. Okay, next we've completed this. Chapter мы закончили вторую главу. Let's go to numerical data. Цифровые данные. Addition and subtraction. Добавление и вычитание. We can add two number types using the plus sign and print the results. То есть можно добавлять результаты и сразу выводить их. То есть вот 2 плюс 3 и сразу нам выведет 5. Да, напечатай 2 плюс 3. This works for decimals and fractions too. То есть также с точками, ну, числами с точками. То есть не целыми, да, там 2,5 лимона плюс половинка лимона будет 3 лимона, почти целых. We can also subtract using the sign 3 minus 2, output 1. То есть у нас здесь 3 минус 2 равно 1. We can do the same thing with the numerical variables. Now we use the variables. This is the box where we store some numbers, some amount of something. And there is two boxes with named X and Y. In X box there is 3 objects, in Y there is 4 objects. X plus Y equals 7. То есть у нас снова мы работаем с переменными. Помним, что переменные это у нас коробочки. Одна коробочка названа X, другая Y. В X коробочке нам положили 3 предмета, в Y коробочке 4 предмета. И сказали, напечатай X плюс Y, 3 плюс 4 будет сколько? 7. Вот такая вот вариация. We can also combine addition and subtraction however we want. Мы также можем совмещать добавление и вычитание как пожелаем.
x equals 3, y 4, z x plus y minus z. Ну вот у нас x плюс минус x плюс y минус z, то есть таким образом можно делать arithmetic operators, арифметические операции. Symbols like plus and minus are called arithmetic operators because they allow us to do mathematical operations, aka arithmetic inside our code. Instructions create two more numerical variables, add them all and print the result. Создаем две переменные, присваиваем значение и выводим результат. Okay, let's go local. Помним, что у нас локальная переменная. Let's name soldiers equals 5 soldiers. У нас есть 5 солдатиков. Local cars, машинки equals 2, две машинки. And we will print all amount of toys. То есть мы сейчас выведем все количество игрушек. 5 plus 2. Oh no. We can print soldiers, солдаты. Soldiers plus cars plus машинки. So that would actually add two boxes value of amount of toys in them. And if we will set this in parentheses like this, this would type in the words. То есть если у нас в кавычках написаны вот названия, да, то у нас получается мы выводим не переменные, а выводим текст. Если без кавычек, то мы выводим переменные. Их вывести можно, когда мы их создали. Ну и предварительно мы их создали. Run. Запустили. Okay, next. Следующее. Multiplying and dividing numbers. Умножаем и делим. We can multiply two number types using the star symbol. That is keyboard shift 8 on the keyboard. То есть это у нас shift 8. Если мы нажимаем, то будет вот такая звездочка умножения. То есть умножить 2 на 3. 6 будет, да, 2 на 0,5 будет 1, мы также можем делить, so we can divide and multiply, that's understandable, то у нас все понятно. Multiply variables between one another, между собой перемножаем, перемены order of operations, that's important, последовательность операций. Multiply and division are also examples of arithmetic operators we discussed in the last lesson. Note that mathematical operators might not always be executed in the order you write in them. In mathematics, we evaluate parentheses, the exponents, powers and multiplication and division, then addition and subtraction. That sounds like a lot, but you can use the algorithm PEMDAS to remember it all. Let's evaluate this example using PEMDAS. Смотрите, в последовательности, когда у нас есть в примерах несколько разных математических операций, существуют правила, какие операции выполняются первыми, какие вторыми, какие третьими. Да? Это вы из школьного курса математики должны знать. So you need to know that from the school course of math. 1 plus 2 multiply by 3. То есть вот у нас пример 1 плюс 2 умножить на 3. The output would be 7. Результат будет 7. We don't have any parentheses or exponents, but we do have a multiplication, so we'll do that first. 2 multiplied by 3 equals 6, so we have 1 plus 2 multiplied by 3, so that's 1 plus 6. Hard explanation. So multiply, no matter where the multiplication stands, the first multiplication executes has more priority than the addition or subtraction. So in that case, we first multiply this and then add the result to 1. This is how it works. Смотрите, ну здесь у нас последовательность операций, да, то есть то, что у нас умножение, где бы оно ни стояло, умножение, деление, выполняется раньше, чем сложение или отнимание. То есть в этом примере у нас 2 умножить на 3, а потом плюс 1, да, добавляем. Таким образом это работает.
Точно так же у нас есть скобки, то, что в скобках выполняется раньше, чем то, что за скобками, вот, или вместе выполняется, то есть там 2 плюс 7 в скобках, или вот если было бы здесь 1 плюс 2 в скобках, то тогда бы мы вот это вначале добавили, а потом бы умножили. If there would be a parenthesis here, so we then execute what is in parenthesis, so 1 plus 2, that's 3, 3 on 3, that would be 9. That's how it works. То есть вот как работает. Create two more numerical var, multiply them all and print the result. То есть нам нужно создать две переменных. Okay, local. Давайте-ка создам переменные. Tries, попытки. Let's have three tries, три попытки. To throw balls, чтобы кинуть шарики. In order to hit, you know, target in competition. Ну, чтобы выиграть соревнования, мы бросаем мячики, дается по два мячика, надо попасть в цель, да, и у нас по три попытки. Соответственно, мы выведем результат, сколько всего раз мы бросим мяч, so how much, how many we actually will, how many balls we're gonna throw, we will do this like that. Вот так вот сделаем. Run, запускаем. Окей, retry, not plus, but multiply. Да, вот тут я невнимательный был. Умножение. Fix that. Исправляем. Окей, run. Ну, запускаем. Next. Никто лучше этого не делал. Yeah, that's never seen anyone do that better. Because you cannot see anybody. Потому что вообще никого видеть не может, да? Next, следующий. Instructions. Инструкции. Print 0 minus 3, output 3. The same applies for multiplication and division. 1 multiplied by minus 3 would be minus 3. Minus 4 divided by 2, output minus 2. То есть то же самое у нас с вычитанием и умножением и делением, да, то есть вот у нас примеры показаны. Negation. Отрицание. If you want to assign a negative number to a new variable, just put a minus sign before you number to negate it. То есть, чтобы записать отрицательное число, мы просто пишем, вот у нас создаем коробочку переменной x и делаем x равно минус 2. So x equals minus 2, that means x would be minus 2. Here's how you can negate an existing positive variable. All you have to do is reassigning it to its previous value, multiplied by minus 1. То есть вот как мы можем отрицать позитивное число. Все, что можно сделать, это взять и отнять минус 1. So local x equals 2, x multiply by minus 1. То есть вот у нас было позитивное число 2, но когда мы умножаем на минус 1, оно у нас остается минусом. Incrementing and decrementing. Увеличение и уменьшение числа на единицу или на какое-то число. Some mathematical actions have special names that are valuable to know. When you add one to a variable value, you increment that value. In programming terms, similarly, when you subtract one from a variable, you decrement that variable. This loop is used for loops and counting amount of times you repeat a single action. And it is pretty common when you add or subtract one. У нас есть такое, оно называется заумно, да, инкрементирование или декрементирование. Это, по сути, увеличение переменной на единичку или уменьшение на единичку. То есть инкремент это плюс один, а декремент минус один. Оно используется в счетчике циклов, то есть нам надо повторить какое-то действие 10 раз, или 100 раз, или 500 раз. И вот у нас есть счетчик переменная, который считает. То есть мы повторили первый раз, счетчик увеличился на один, второй раз на еще один, третий раз еще на один, да? Или, например, другая ситуация. Нам нужно, то есть это если мы знаем общее число, да? Мы можем сделать другой вариант, что нам нужно, например, 10 раз повторить, осталось 10 попыток, и мы отнимаем число. То есть 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все. Задача выполнена, да? То есть отнятие на единичку, она называется декрементом, увеличение на единичку числа инкрементом. Instructions is to create a numerical value. Создаем числовую переменную negate the variable, уменьшить.
переменную increment the variable by one, print it out, и увеличить на единичку. Okay, so let's create variables. Создадим переменную candy box. Пусть у нас будет okay, a local integer целый у нас. LF. Давайте вот так. Float. So candy box. Коробочка с конфетками equals 7. Равно 7. Now let's negate it. Так. Теперь нужно уменьшить ее. We can, interesting, can we have this short notation? Можно ли короткую запись сделать? Copy this. Копируем вот эту. Okay, now we need to type. Не, надо печатать. LF, candy box. Okay, вот эту. Again, снова. LF, yeah, да. Equals равно LF candy box, да, вот она. We need first to negate. Вначале нужно уменьшить. Okay, multiply by minus 1. Умножаем на минус 1, so that would be minus 7. Это будет минус 7. Increment, а потом увеличить. LF candy box. Here we go. Equals, we are not using the short record now, пока мы не записываем короткую за plus one, плюс один. Print, выводим. LF candy box, коробочку с конфетами. Run, запускаем. Wonderful, прекрасно! Next task, следующая задача, but there is another way to think about this. Но есть еще один способ, как это можно сделать. We can try to multiply the number 2 until we got close to 5. Мы можем умножать число 2, пока не приблизимся к 5. Ну, как можно ближе, 5, понятно, не получится, но... 2 multiply by 1, 2 multiply by 2, 4. То есть 2 на 1, 2, 2 на 2, 4. We'll stop here because 4 is pretty close to 5. Мы остановимся здесь, потому что 4 наиболее близкое число к 5. Ну, на самом деле, и 6 может быть, да. In fact, it's just one number away. So we can think of this path as we as way to get there. 2 multiplied by 2 plus 1 equals 5. Ну вот у нас 2 умножить на 2 плюс 1 равно 5, да, типа так само приблизиться. Ну, можно 2 умножить на 3 минус 1, да, сделать. What we are saying here is that 2 can be multiplied 2 times to get 4, which is close enough to 5. Then we have to take an extra step to, of 1 to arrive at 5. Смотрите, то есть у нас мы 2 умножили на 2, получили ближайшее число к 5, 4. И потом мы можем, собственно, добавив единичку, увеличить его до 5. This extra step is called remainder, which is the amount that's left over after performing some math, usually division. Вот это число, которое необходимо добавить, оно называется остаток. То есть, если мы делим 5 на 2, у нас в остатке будет единица. Оно используется при делении. Here are some more examples to clarify this point. Вот еще примеры, как это используется. 7 divided by 3 equals 2 with a remainder of 1. То есть у нас, если 7 мы поделим на 3, то у нас не получится ровно 2, да? 2 умножить на 3, то у нас 6. У нас остаток еще единица. 8 divided by 3 equals 2 with remainder of 2. 8 деленное на 3, это у нас получится 2, но снова с остатком 2. 9 divided by 3, 3 with a remainder of 0. So there would be no remainder. И вот у нас 9, если делим на 3, то остается 3 без остатка. The important thing here is to use a multiple that's below your desired amount, not above. When we divide 5 divided by 2, we have to use 2 equals 4 with a remainder. We can't use 2c because 6 is greater than 5. Ага, здесь вот важно у нас, когда мы используем остаток, узнаем остаток, нам нужно использовать именно число меньшее, чем то, которое мы ищем, ну, которое нам нужно.
То есть 4 использовать, 6 мы не можем использовать. Finally, if a division problem does work out neatly, like a 9 divided by 3 above, the remainder should be 0. That is for the section. Keep going to learn about modulo. В общем, может быть, собственно, модуль или тот же остаток равняться нулю. Зачем нам нужны вот эти остатки? На самом деле, очень часто используется, допустим, четное и нечетное число для проверки. То есть, если у нас, допустим, четный шаг, мы, допустим, там кричим «Ура!». Если нечетный шаг, мы хлопаем в ладоши. Да, то, соответственно, первый шаг мы кричим «Ура!», второй шаг мы хлопаем в ладоши, третий шаг мы кричим «Ура!», четвертый шаг мы хлопаем в ладоши. Это такой наглядный вам пример, но вот изменение действий может требоваться. Чаще всего оно используется, что у нас как бы идет счет, и на четное число мы делаем одно действие, на нечетное другое. И вот с помощью деления с остатком мы узнаем четное или нечетное число. We use that, you know, remainder in some actions to determine whether the number is odd or even. And this gives us in many cases opportunity to vary our behavior. For example, we are programming bot who sings on the first step and then he claps on the second step. So it would be first, so on even steps he claps, on odd steps he sings. So he make first step he sings, second step he claps, third step he sings, fourth step he claps. And that we vary the behavior of our bot or any other task that we need. That pretty often we need that. Okay, let's go to module. Перейдем к модулю. The modulo or modules operator is the present sign, and it finds the remainder of a division problem. You place it between two numbers to use it, just like you use a slash for division. 5 module 2 gives you remainder of 1, because 2 multiplied by 2, 4, and that's the nearest number to 5. Here are some more examples in Lua. Вот у нас деление по модулю используется для этого. Это самое используется знак процента. Он позволяет нам узнать остаток. То есть он выводит. Вот если мы, допустим, 7 поделим на 2, мы получим там результат 3, да, или там 3, 7 деленное на 3, то есть мы получим 2 результата или 2 целых, там, если у нас точка с запятой используется, 2,33. А нам нужно узнать модуль, то есть узнать это число, четкое, нечеткое, да, таким образом. И благодаря делению с модулем, вот этим процентом, мы можем это узнать. The last problem, 9.3, is a whole number, so there is no reminder there. See the first section if you'd like to review. Using modulo, используем модуль. Modulo can be used to identify numbers that divide neatly, because all division problems that have whole number results also have a module of 0. То есть вот, да, модули используются деление на модуль, чтобы узнать, число четное или нет. This will become especially useful in chapter 8, so stay tuned. Это особенно важно будет дальше. Instructions. Modulo is often abbreviated as mod for short. Модуль обычно используют в программировании сокращенно mod, типа, да. Create a variable called mod1 that finds the remainder of 10 divided by 3. Создаем переменную local mod1, ее называем, которая узнает остаток 10 деленное по модулю на 3. Хорошо. Создаем переменную mod2, которой даем значение 6 деленное на 3 по модулю. Вот так вот. Add mod1 and print the result. А теперь добавляем, то есть выводим результат сложения вот этих результатов. Mod 1 плюс mod 2. Вот так вот. Кстати, что интересно, вы не можете создавать переменные, например, вот такие. Local 2 mod. Это неправильно. У переменных есть такое правило, что вы не можете ставить цифру перед названием, перед буквами. Это особенность. You cannot name variables starting from the numbers, only from the letters, but you can add numbers after the letters. That's the rules.
Окей, okay, oh yeah, this statement is incomplete. Да, вот это у нас надо удалить. Run, запускаем. Yeah, great, хорошо. What will be the output of this code? Какой у нас результат этого кода будет? 4, то есть у нас есть 4. Why 5 divided module? 5 деленное на модуль. That would be 1. Это у нас будет 1. So x multiply by y. X умножить на y, that's 4, то 4 multiplied on 1, that would be minus 4. Минус 4 будет результат. Yeah, correct, правильно. Local b, b, b plus 1, b plus 1, that would be 4. That's increment, это у нас увеличение. Correct, правильно. Which of these are the 4 arithmetic operators? Какие у нас 4 есть математических оператора? Okay, this is definitely not. Это точно нет. No, no, no. That's interesting operator. Вот это очень интересный оператор. So, this one. Вот эти у нас. Okay, success. Закончили. Concatenation operator. Так, теперь у нас сейчас будем изучать конкатенацию. Это соединение строк. We also almost completed all the Lua learning. Мы почти выучили все Lua. Весь Lua раздел, да? That's really short. Очень короткий. Then we will check the quests. Потом посмотрим, что за приключения у нас есть. Concatenation. Конкатенация. Is the process of combining multiple strings together to make one big string. То есть конкатенация — это очень умное слово. Сшивание строк, то есть сложение строки. Ну, у нас, например, на одном листочке написано Вася, на другом листочке дурак, да? Если мы слаживаем два листочка вместе, получается Вася дурак предложение, правильно? Вот, собственно, в программировании нам показывают, как эти две строчки слаживаются в программировании. Okay, in Lua we can concatenate two or more string types using the two dots operator like this. Why not the plus? Почему не плюс используется like regular? То есть у нас сложение строк происходит в Lua с помощью двух точек. Вот мы первое слово hello написали, приветик. Во второе мир, да, то есть Вася дебил. Вот, и если мы через две точки написали эти два слова, то у нас получится Вася дебил вместе, да. Такая штука. Okay, here is the example how two words combine together. Remember that you need a spaces after or before each word because these strings are being placed next to each other. If we forgot the space after hello, the program would print hello world as one long word instead of hello world. То есть здесь нам сказали, что не забывайте после слова пробел выставлять, потому что пробелы в строках тоже учитываются, да. И если бы мы не добавили слово в слове привет пробел, то у нас бы получалось бы вот такое совместное слово. То есть Вася дебил, как бы это как бы фамилия была бы такая объединенная, да. То есть не Вася имя, да, а Вася дебил. Вот это вот совместно так написано, да. Дебилом был бы тот, кто так написал. Using concatenation. Использование конкатенации. Ну, сложение строк, блин, такое сложное слово вот это. Зачем его использовать? Ну, блин, любят заумные слова в программировании. Это снова еще одно в копилочку того, что вот в разные сложные термины, которые на самом деле можно определить гораздо проще, да. Функция там, да, конкатенация, инкрементирование, декрементирование. Уже как звучит-то заумно, да? Непонятные значки какие-то используются вместо обычных. Ты смотришь на это, что это такое странное все это. Вот это все делает программирование сложным, да, и требует времени для того, чтобы понять, как этим пользоваться и не совершать ошибок. Поэтому такая штука. Ну, вот так вот оно из кодирования вышло. Concatenation becomes quite useful when variables are involved. Сложение строк бывает полезное, когда используется переменная. Here is example. Name David. Print hello name. Output hello David. This is how we use the variables. So we can change the world and the sentences with the use of that concatenation or merging strings. Смотрите, вот у нас уже пример идет того, как используется вот это сложение строк, зачем оно нам нужно, да, вот мы могли бы без вот этой конкатенации здесь написать просто «Привет, мир», да, одной строкой, зачем ее разделять. А вот тут у нас пример, смотрите, мы создаем переменную, ну, допустим, в одной переменной напишем «Давид», в другой «Вася», да, и пишем здесь у нас «Привет», и здесь имя, да, то есть подставляем имя. У нас может это имя меняться, то есть у нас будет одна фраза,
А вот, допустим, зарегистрировался там Вася, зарегистрировался Коля на сервере, зарегистрировался кто угодно, да, на сервер заходит, мы смотрим его имя и подставляем сюда это имя. То есть, если бы у нас было, например, 100 человек зашло, нам бы нужно было без переменных писать 100 разных фраз, вот, привет, Вася, привет, Петя, привет, Маша, привет, эти самые, предусматривать варианты, да, разные. А так как у нас есть переменные, с помощью конкатенации мы просто добавляем привет, имя, указывая, да, вот эту переменную. И все, он привет, Давид, говорит, да. Вася дебил, например, тоже можно сказать. The code above can greet anyone by Извиняюсь перед всеми Васями, я не хотел никого обижать, да, но хотел пример привести, да. У меня нету знакомых никаких Вась, поэтому я использую то имя, которое, ну, нету у меня никаких знакомых. Можно то точно так же использовать Август, да, у меня нету никого Цезарей никаких, да, Август Цезарь дебил, да, можно так сказать, да. Поэтому, если кого-то зовут Вася, прошу прощения, никого оскорблять не имею желания, это просто пример привожу, да, чтобы забавно было как-то. The code above can greet anyone by concatenating the word hello to their name. Ну вот у нас можно использовать, да, сложение строк для того, чтобы представить им привет к какому-то имени. By creating a variable instead of just typing a specific name in the print statement, you're interacting with your code like professional programmers do. Instructions: create a variable and assign it a string value containing your Roblox username with a space afterward. Create a second variable and assign the string to be isLearning programming. Use the correct operators to continue the strings inside the. Okay, we need. Так, значит, нам нужно создать переменную. Давайте local. Ну, имя будем не очень оригинальным. Okay, Caesar. Цезаря создадим, да. Now we need to create a second variable. Вторую переменную. Local. Let it be. Фраза у нас будет and add space, добавляем пробел, is idiot, идиот, вот так вот. So here we need to close scopes, тут нужно parentheses, нужно кавычки вот эти позакрывать, so that's a text, это у нас текст. Now use the correct operator to concatenate the strings inside the print string. Ну а теперь мне нужно вывести эти две строки. So, okay, print name, имя выводим, and phrase, и фразу. Run, запускаем. I believe in you. Я в тебя верю. Caesar is an idiot. That Caesar идет. Retry. Okay, we need to type here. Надо вот тут вот напечатать. Okay, is learning учит программирование. Here we go. Вот так вот. He want to conquer the world. Он хочет контролировать весь мир. Concatenating numbers and strings. Соединяет числа и строки. In this lesson we'll see what happens when we can concatenate a number to a string. Let's say we want to print how many slices of pizza we have. As we eat more pizza, the number of slices will change, so we'll store it in a variable. То есть сейчас мы попробуем выводить текст одновременно, текст и числа. Создаем локальную переменную количество кусочков пиццы и пишем каждый раз: у меня есть кусочков пиццы, slices left, сколько кусочков пиццы осталось. Результат будет: I have 3 slices left. То есть у меня осталось 3 кусочка пиццы. In this example we printed the string I have with the concatenating operators, then we have the variable and again text. То есть вот смотрите, здесь у нас пример идет, у нас в начале первая часть текста идет, потом мы вставляем сюда переменную и вторую часть текста добавляем, то есть да, вот таким образом через вот эту сложение строк. Spaces between operators, пробелы между операторами, нам сказали, we see the works well with the variables, now let's try some plain numbers. Так, а теперь просто попробуем числа, и это тоже будет работать.
This will give us an error. Why? Это нам выдаст ошибку. Почему? When we write numbers with the periods next to them, Allah thinks we are trying to write a decimal, even though we are just trying to concatenate. To fix this, we can add spaces between all our concatenation operators like this. Смотрите, вот здесь особенность Lua нам указывается. Если мы указываем число сразу около точечек, то нам выдаст ошибку. Это не сработает, да? Ну, типа, мы вставили число, по идее, оно должно работать как перемену. Но у Lua так устроено, что 3 рядом с точечкой означает, что мы хотим написать число не целое, там 3,7, да, вот с запятой. Поэтому, чтобы сложить число, нам нужно сделать между числом пробелы. То есть вот пробел, да, и тогда оно сложит вот таким образом. As a best practice, you should add spaces even when you don't need them. The first example with the pizza slices variable should also have the spaces. Ну, в общем, лучше использовать пробелы на всякий случай, даже когда вроде как и не обязательно их использовать. Вот, допустим, переменные кусочки пиццы тоже, видите, разместили с пробелами между точками, да, таким образом. И результат тот же самый. Using concatenation with numbers. Используя сложение строк с числами. This technique can be very useful when displaying messages to users in Roblox game. You might do something like that. То есть эта техника полезна, когда вы какие-то сообщения о пользователям отправляете в Roblox. Например, local score, локальный счет у нас переменная создается, local result, результат you scored, ты получил 100 очков, столько-то очков. То есть мы используем переменную очки. И вот подставляем сюда. Output you score 10 points. Вот и результат у нас. Ты получил 10 очков. That it for the lesson. Так, все у нас урок на этом заканчивается. What we need to create a number called learning days in Lua. Так, давайте-ка сразу переменную создаем. Локальная days, дни learning Lua. Ну давайте, сколько мы дней учим Lua? Давайте-ка 1000 сделаем. Print a string message expecting how many days you've been learning that includes and the concatenation. Ну и нам нужно теперь вывести, сколько же мы днём учим Lua. We don't learn, мы не учим Lua for в течение days, дни, learning, Lua, days, столько дней, yay, ура, here we go, вот так вот, so that should all run, должно у нас нормально сработать. Yeah, okay, we've completed the chapter. Мы, походу, закончили главу, да. That will complete in the next episode. Это уже закончим в следующем эпизоде. This is it, live long and prosper. На этом все, живем и процветаем, только так побеждаем.